Дамы и господа, всех вас приветствую. Сегодня я представляю вашему вниманию абсолютно новый пикап китайский. Это Dongfeng DF6. Стоимость составляет 3 259 000 рублей. Выражаю благодарность компании Росавто за предоставление данного автомобиля на съемку. Вся подробная информация в ссылке в описании к видео. Устраивайтесь поудобнее, это будет полноценный обзор. Я вам все расскажу и покажу про этот автомобиль. Двигатель 2,3 литра, дизель на полном приводе, шестиступенчатая механика, 163 лошадиные силы. Автомобиль с НДС 20%, официальная гарантия завода-изготовителя. И все подробности уточняйте у продавцов, консультантов. Действительно, самобытный интерьер у этого пикапа. Вот я все всматривался и не мог понять, кого он мне напоминает. Вообще Dongfeng DF6 производится с 2017 года под именем Ridge 6. Он построен на лицензионной базе Nissan Navara поколения D23 образца 2014 года. Унифицирован с ним по лонжеронам рамы, по подвеске, каркасу кузова и, соответственно, остальным агрегатам. Вот такой он красивый, нарядный. Посмотрите, сколько хрома в передней части этого пикапа. Настоящая рабочая лошадка, утилитарная. Давайте поподробнее рассмотрим этот пикап. Огромные ручки, хром, хват тоже удобный, открытие, закрытие приятное. Здесь даже, вы посмотрите, кожаные вставки, строчка аккуратно идет, твердый пластик, удобная ручка большая. Здесь вот как на Toyota все интересно сделано. Вещевой бокс, динамики мультимедиа. Притом здесь стоит двойной хороший уплотнитель. Грязь и пыль не должна сильно лететь в салон этого пикапа. Механические регулировки у кресел. Притом диапазон регулировок достаточно широкий. По высоте спинка регулируется и в продольном направлении. Наполнитель достаточно хороший. Такой кожзам, тоже добротный. Рекомендация по давлению в шинах. 255 на 70. 16. Вот такой у нас педальный узел. Все аккуратно прикрыто, чтобы открыть капот. Здесь открывание для лючка бензобака, трекшн стабилизация, подогрев, режим авто и регулирование угла наклона фар. Тоже строчка аккуратная. Здесь уже твердый пластик, местами он даже мягкий. Подгонка тоже достаточно хорошая в этом пикапе. Посадка и высадка удобная. Ну, еще есть, конечно, подножки. Это большое подспорье. Здесь у нас пишет: дверь открыта. Мгновенный расход топлива, соответственно, мультируль. Да, он не в коже, конечно, в определенных местах. Хвата, гидроусилитель, наверное, здесь установлен. Навряд ли, чтобы электроусилитель, хотя чувствуется как электроусилитель. Похоже, что электроусилитель. Управление для телефона, треки станции, тоже хром. Прибавить и убавить звук для, соответственно, мультимедиа. Вот так все происходит. Клавиши крупные, не промахнешься. Здесь отключение непосредственно для звука, различные режимы, управление светом, поворотниками и управление стеклоочистителем. Такая простая лаконичная приборка, все считывает легко. Чувствуется вот этот крутящий момент определенно. Здесь датчик давления в шинах дополнительно установили, либо же уже это с завода, я точно не могу сказать, как видите. Все отображает он. Интересный дефлектор вентиляции, огромные, конечно, зеркала, лопухи, все прекрасно просматривается. Тут невозможно будет ошибиться, это точно. Как будто с утра еще не проснулся. Ошибки не будет. Центральный замок и, смотрите, со стороны водителя автоматическое стекло, то есть автоматом. Так, оно автоматом, похоже, опускается вниз. Сейчас я посмотрю. Да, автоматом опускается лишь вниз. Чтобы поднять, необходимо удерживать. Здесь остальные стеклоподъемники. Все светлое, хорошо разбавляет интерьер в салоне. Здесь тоже хром, пожалуйста. Как много хромированных вставок. И вот здесь с ключа запуск идет, как видите. Такой ключ-выкидушка. И, видимо, еще есть с кнопки запуск, потому что здесь заглушка просто стоит. Таким образом. Это у нас основное меню, как видите. Вот, допустим, настройки для эквалайзера, кто хочет вот там побаловаться этим, да. Дальше у нас AUX, основные настройки для системы. Это настройка для обоев, контраст, то есть яркость и все такое остальное.
информация по автомобилю. Как видите, средний расход, сколько осталось до заправки и средняя скорость. Все показано корректно. USB радио, чтобы сопряжение смартфона произошло, тоже есть отдельное приложение. И вот AUX USB, пожалуйста, здесь прикрыто. Поиск станции, дисплей, включение, отключение. Вот, соответственно, таким образом прибавить и убавить звук. Треки станции, управление для телефона и отключение для звука. Небольшой дисплей, хотя мог бы, конечно, быть побольше, но как есть. Здесь дальше у нас управление, вот так все включается. Температура, различные зоны, ноги, лицо, задний обогрев. Получается, здесь заднего обогрева нет, обдув только переднего стекла и кондиционер, включение, отключение. Режим авто есть. Ничего не люфтит, чисто тактильно все достаточно хорошо сделано. В данном случае тоже здесь пластик интересный, заглушки стоят, розетка вот такая, как прикуриватель. Здесь по умолчанию он имеет задний привод, подключение передка. Вот индикация такая красная идет и low. Вот у нас вещевой бокс, шестиступенчатая добротная механика, легкая педаль сцепления, задняя передача, первая, вторая, третья, четвертая, пятая, шестая. Ходы небольшие для пикапа, конечно, и четкость переключений радует. Система AeroGLONASS, модуль подогрев сидений. В данном случае это аж 5 ступенек, как для водителя, так и для пассажира. Большое подспорье по обогревам. Два подстаканника, ручник, все добротно, даже вот здесь хром. И вещевой бокс, пожалуйста, здесь вот это ключ, дополнительный ключ. Но ничего, к сожалению, вот, регулируется, да, я хотел сказать, что он не регулируется, но нет, видите, вот по высоте нет регулировки, а вот так он еще выезжает, то есть меняется. Это здорово, здорово. Салонное зеркало заднего вида в данном случае оно без автозатемнения, контейнер для очков. Здесь у нас не характерная, конечно, для пикапа такая вещь приятная. Светодиоды здесь классные. Я прям очень даже удивлен в этом плане. Здесь рекомендации различные, видите. Нет, с этой стороны ручки так только закреплены. Здесь тоже огромная ручка. Подушка безопасности вот здесь. Вот такой гудок. Рулевая колонка регулируется в данном случае по высоте. Это управление для борт-компьютера. Тоже здесь все можно просмотреть. Остаток пробега, время поездки, настройки, сохранение настроек, настройки подсветки, настройки времени, настройки языка, мгновенный расход, средний расход. Вот 9,3 дизеля. Ну, неплохо здесь обновление для одометра, соответственно, остальные еще преднастройки. Смотрите, какой момент. В данном случае кабина здесь четырехдверная, пятиместная. Внутри пикап выглядит, конечно, немножко устаревшим. Разные есть комплектации, как я уже вот все вам показал. В топ-версии есть аудиокомплекс, медиакомплекс и система камер кругового обзора. Перфорированная кожа коричневого цвета, ну, получше, конечно, по выделке. И в данном случае вот передняя подвеска у этого пикапа независимая, с двойными рычагами на обеих колесах, задняя зависимая, с неразрезным мостом и продольными рессорами. Все версии оборудованы дисковым вентилируемым тормозами спереди и барабанами сзади установлен. Здесь по ощущениям все-таки гидроусилитель этого руля. Конечно же, дорожный просвет составляет внушительные 220 миллиметров. Грузоподъемность невелика, 500 килограмм. Масса 2015 килограмм, полная масса 2500 килограмм. Вот это вот так, это приблизительные данные. Здравствуйте. Интересуюсь? Да, хорошо. Я поначалу подумал, это тундра, а оказалось... Нет, это как бы чуть жалко, что меньшая копия. Что механика вроде, да? По цене, да, здесь шестиступенчатая механика. Получается без скидки 3,449, со скидкой 3,259. А лошадей сколько нет? 163, дизель, 2,3. 2,3 дизель, да, все-таки рабочая лошадка, 163 лошадиные силы. Спасибо. Ага, не за что.
Вот даже поинтересовались, как вы понимаете. Из систем безопасности есть ABS, ESP, датчик давления в шинах, что еще? 2 подушки, в более топовых комплектациях камера заднего вида и, соответственно, панорамный обзор есть. Что я могу сказать? Интересный интерьер, но может для кого-то скучный. Двигатель 2.3 163 на механике, на автомате есть, и 2.5 136 еще. По стоимости, ну, вы понимаете, да, все-таки это больше 3 миллионов рублей. Этот автомобиль выходит вот в такую стоимость. Сейчас что, давайте рассмотрим его поподробнее. Туманки включаем, все, что здесь есть. Дальний свет фар. Так, туманки, все включилось. Ага, все включилось. Аварийная сигнализация, здесь интересно, в каком месте находится. Диапазон регулировок здесь широкий. Для пикапа это похвально. Очень даже похвально. Видите, даже с тундрой перепутали этот пикап. Такой тоже бывает. Здесь, пожалуйста, второй ряд сидений. 2 регулируемых подголовника. Интересной формы. Здесь что-то... это штыревая антенна. Вот, оказывается, как. Практически идеально ровный пол. Добротный второй ряд сидений. Здесь аккуратная подсветка у нас. Обзорность назад достаточно хорошая. Ну, так все выглядит. Сцепление для детских удерживающих кресел якорного типа имеется. Тоже электростеклоподъемник. Видите? И концевики здесь. Подножка удобная достаточно. Чтобы лючок бензобака открыть. Вот так все происходит. Видите? Он из железа, не пластиковый. Держатель для крышки. Выглядит в данном случае Treadwear 320, Traction A, Temperature A. Диски из легкого сплава. 16 дюймов, размер машин 255 на 70. Брызговики, рама, сзади запаска крепится. Листовые рессоры, попасть, забак. Довольно неплохо. Качество покраски тоже меня порадовало. Вот для камеры. Топовой комплектации диодные указатели для поворота. Хороший обзор. Смотреть. Такие вещи я, конечно, первый раз вижу, но интересно. Передняя подвеска, все потроха. Подкрылки, хорошая такая шумка должна быть. Светодиодные дневные ходовые огни. Здесь уж все на рефлекторе, понятное дело, ближний, дальний. Галоген рефлектор туманки. Хрома предостаточно. Давайте заглянем под капот. О, даже есть упоры. Но капот не из алюминия. То есть это рядная четверка с продольным расположением. 16-клапанный мотор. Минимум вибро нагруженный, что очень даже не импонирует. Минимум вибрации. Плюс пластиковая крышка имеется. АКБ здесь родной, китайский получается, 90 ампер часов, это большое подспорье. Ну да, здесь стоит гидроусилитель руля, не электро, а чувствуется как электро, честное слово. Фьюзбокс реле находится вот здесь, предохранители реле, тормозная жидкость, АБС блок сразу здесь, ESP зажаженный там. Турбина тоже, все хорошо, фильтратор, большой вентилятор, радиатор охлаждения тоже, все прилично, здесь смотрите как. Чистая механика, расширитель небольшой, дальше воздушный фильтр, стекломайший, здесь тоже реле предохранитель. Провода в броне идут, заправка кондея, масло на щуп, сюда заливаете масло, вот, в принципе, все правильно сделано с точки зрения техники. Посмотрите, какой толстый слой проводов в броне, и еще укутали, видимо, какой-то термоизоляцией. Достаточно интересно все сделано. С таким расчетом, скорее всего, сделано, чтобы этот пикап, этот грузовичок трудился годами и ничего с ним не происходило, понимаете? Сюда уже через 2-3 года, через 5 лет, если ничего не мыть, ляжет слой пыли, сажи и чего-то еще такого плохого, и все должно работать изумительно. Есть шумоизоляция на клипсах интересных, кондей заправка, здесь даже уплотнительная резинка. Слушайте, я удивлен, что нет вот этой кочерги, уже получается с завода стоит, потому что я даже не вижу места, куда бы она крепилась. Вот электронный блок управления, тоже Bosch надпись, скорее всего Made in China. Здесь тоже аккуратно все закрыто.
Все на клипсах проложено и, соответственно, здесь вот такие элементы. Но неплохо, достаточно неплохо, чисто по техничке. Грамотно все. Давайте нижнюю часть рассмотрим этого автомобиля, подвеска. Скорее всего, здесь пьезоэлектрические форсунки. Чисто по работе меня все очень радует. Он не особо шумный. Вот такая эмблема Dongfeng, прям как на коммерческой технике. Там по автобусу в большом грузовике. Интересно, штамповка на капоте имеется. Как все красиво переливается. Тоже все в хроме, фары прекрасно освещают дорогу, дорожное полотно. За счет этого профиля комфорт, наверное, невероятно будет в этом пикапе. Здесь тоже под камеру 360 градусов, есть выемка, точнее уже заглушка. Стороны пассажира механические регулировки, нет регулировки по высоте. Вот полка. Здесь у нас вещевой бокс, бардачок, вот все необходимое, гарантийное руководство пользователя, получается все на русском языке, так как у автомобиля официальная гарантия. Даже если автомобиль без гарантии, так как он новый, я думаю, что переживать особо не стоит. Вот такой он красивый. Бардачок небольшой, конечно, хотелось бы увидеть что-то побольше, явно. Сейчас я присяду. Здесь вот спецификация, Made in China надпись. DIN и все необходимое на L начинается. Такие массивные ручки. Даже такая строчка в пластике, конечно, понятное дело, что это пластик, потом это твердый пластик, даже не мягкий, но обыграно интересно. Это радует, это очень даже радует. Ну, вот такие старые решения, я не знаю, наверное, в пикапе это как-то очень актуально смотрится, но все равно могли бы сделать что-то на сенсоре. Вот здесь же прям, не знаю, Toyota взяли, они что-то еще откуда-то. Вот здесь прям на 20-30 лет нас назад возвращают, а здесь, пожалуйста, 2023 год, вот как-то разнофактурность интересная. Вот таким образом все выглядит. Но достаточно взвешенно. Здесь все очень разумно сделано с точки зрения, опять-таки, технической части, наполнения интерьера и экстерьера. Так он выглядит, давайте рассмотрим еще раз нижнюю часть этого пикапа. Подножки жалко, что без подсветки. Получается, здесь два топливных бака, смотрите. Так, интересно. Как же это все дело работает? Ага, сейчас я попробую делать открытый. Левый, правый, по факту. Так. Так, он открылся? Нет. Похоже, только тот. Левый открылся. Правый нет. Жалко, что, конечно, тоже не опускается стекло. Если бы опускалось стекло, было бы гораздо интереснее. Хотя бы на защелках, не обязательно на каком-то электроприводе. Было бы интересно. Здесь места, как видите, тоже предостаточно. Это достаточно мало места. Подлокотника, к сожалению, в данном случае нет. Ну, кресла удобные, притом они как бы наверх взмывают, за счет этого удобно будет сидеть. Итак, здесь надстройка может быть любая вообще, по вашему усмотрению. DF6 надпись в хроме. Жалко, что нет камеры заднего вида в любом случае. Может какой-то вкладыш установить, я же говорю, можно пленку, что-то еще вообще.
Надстройка у пикапов, она очень-очень-очень разная бывает. Легкая здесь крышка. А в остальном все выглядит довольно добротно, надежно, четко. Давайте посмотрим нужную часть. Здесь датчики по парковке. Подсветка дорожного знака. Уже в хроме сама ручка. Лампочки тоже поменять легко, то есть простой. Сейчас вот такой пикап от бренда Dongfeng. Знаете что, как интересно, она могла бы быть пониже, да, но выше. И за счет этого как-то ощущение, уж не знаю, какие-то прям супер интересные рождает этот пикап. Ну, здорово, здорово. Выглядит достойно, выглядит достойно. На этом обзор Dongfeng DF6 2023 года выпуска завершен. Я надеюсь, вам понравилось, что-то для себя новое почерпнули, открыли, познали вместе со мной. На этом все. Всем удачи, берегите себя, всем хорошего настроения, подписывайтесь на канал. Огромного вам везения, друзья!